Доброе утро, Якутия! Начинаем новый рабочий день. С вами Вероника Тамтосова. Сегодня дадим несколько полезных советов. Говорим, как бороться с мошенниками, как не попасться на их уловки, чтобы не потерять свои финансы. Также расскажем о том, как ухаживать за зубами. И самое главное, вспомним творчество Владимира Высоцкого. Да, вот такие у нас сегодня прекрасные гости. Так что никуда не переключайтесь. Все самое интересное только у нас. Ну а чтобы быть целыми днями с нами на связи и всегда в хорошем настроении и расположении духа, не забываем подписываться на телеграм-канал «Утро Якутии». Там последние новости, отличные советы и много всего светлого, позитивного, доброго, как раз то, что делает нашу жизнь лучше. Ну а прямо сейчас о тепле и о погоде. Да-да-да, прогноз на сегодня. В центральных районах сегодня плюс 14, плюс 18, в Заречной группе 14-19 выше 0, в южных плюс 12, плюс 15, в Вилюйской группе Улусов 14-18 со знаком плюс, в Нижнеленских 12-15 градусов тепла, в западных 16-21 выше 0, в Колыма-Интигирской группе Улусов плюс 5, плюс 10, в Янских плюс 6, плюс 14, на северо-западе сегодня 10-11 выше 0, в Якутске в 6 часов утра температура воздуха была плюс 18 градусов, атмосферное давление 751 миллиметр ртутного столба. Сегодня днем в Якутске без осадков, ветер юго-западный 2,7 метров в секунду, температура днем плюс 30, плюс 32 градуса. Будьте внимательны и осторожно соблюдайте технику безопасности. Да, не забываем головные уборы, дорогие друзья, водичку с собой. Если планируете прогуляться, имейте в виду, что плюс 32 это уже довольно-таки серьезно. Ну а прямо сейчас переходим к другим последним новостям. Коллеги, доброе утро. Доброе утро, Якутия. Предлагаем блок новостей. Комитет Госдумы по экологии, природным ресурсам и охране окружающей среды рекомендовал Палате парламента принять во втором чтении законопроект, регулирующий сферу обращения с медотходами. Согласно документу, транспортировкой медицинских отходов смогут заниматься только юрлицы и индивидуальные предприятия, включенные в реестр операторов по обращению с такими отходами. Оператор должен будет заключить договор на оказание услуг по обезвреживанию, утилизации и захоронению медицинских отходов с владельцем объекта обезвреживания. В Усть-Алданском Улусе стоит задача закончить ремонтные работы на дороге межпоселенческого значения к концу месяца. Дорога соединяет второй Баягантайский, Бериинский и Тюляхский наслега. На данную работу из улусного бюджета выделено 3 миллиона 800 тысяч рублей. Общая протяженность дороги чуть больше 1000 километров. Несмотря на то, что работа началась недавно, это уплотнение дорожного полотна смесью грунта и песком завершается. На данном объекте сейчас работают спецтехники, 7 единиц. И покрытие дороги планируется сделать щебеночно-песчаную смесь. Планируем закончить в срок, то есть в этом месяце июля. Маленькая Юрка, именно такими словами можно описать новый уличный пылесос, который помогает в уборке с мелким мусором и пылью. Вакуумная подметальная машина летом очищает улицы города от пыли, мелкого мусора, а также моет тротуары. Зимой техника будет использоваться для уборки снега. Уличный помощник проходит исключительно по проспекту Ленина 6 раз в неделю с 8 утра до 8 вечера. Принцип у подметальной машины точно такой же, как и у домашнего пылесоса. Принцип работы связан с тем, что у нее есть щетки, есть вакуумная система, которая всасывает в себя пыль, мусор, листья и так далее. Она очень удобная, так как она компактная, малогабаритная. Убираются тротуары, труднодоступные места, парковочные места, площади. Оперштаб Якутии продолжает работу по дополнительному обеспечению оснащением и снаряжением участников специальной военной операции. На сегодняшний день к территориальным опорным пунктам отправлена гуманитарная помощь от организаций и предприятий республики. Также для участия в форуме «Армия» направлены готовые изделия от местных производителей. Территориальные опорные пункты доставлены 8 квадроцикл ЕКТ «Сокол». Для участия в форуме «Армия-2024» 22 июля направлены готовые изделия, которые разработаны местными производителями. Мероприятия по дополнительному обеспечению оснащением и снаряжением участников специальной военной операции продолжаются.
Мы продолжаем говорить о серьезных вещах. Мошенничество в интернете – это различные способы мошеннических действий, осуществляемых киберпреступниками в интернете. Существует много вариантов мошенничества через фишинговые сообщения, социальные сети, СМС-сообщения на сотовый телефон, звонки мошеннической технической поддержки, псевдоантивирусные программы и многое другое. Основная цель этих вариантов мошенничества может варьироваться от кражи кредитных карт, перехвата пароля и имени пользователя до кражи персональных данных. Как обезопасить себя от кибермошенников, нам расскажет наш гость, старший оперуполномоченный Управления по борьбе с противоправным использованием информационно-коммуникационных технологий, старший лейтенант полиции Владислав Петров. Владислав Николаевич, доброе утро. Доброе утро. Ну, у нас серьезная сегодня тема с утра, очень актуальная. Сколько за полгода возбуждено дел о мошенничестве, именно кибер, да, и какой ущерб нанесен нашим гражданам? Если говорить о статистике, по итогам прошлого года зарегистрировано и возбуждено 2923 уголовных дела. Это в сфере информационных технологий. Общий ущерб гражданам составил около 870 миллионов рублей. Так, и если говорить про текущий год, то за 6 месяцев возбуждено 1371 уголовное дело. Общий ущерб составил 505 миллионов рублей. Ну, это очень такие какие-то значительные цифры, Да. которые варьируются с стоимостью крупного строительного объекта. А какие основные случаи мошенничества? То есть с чем чаще всего граждане сталкиваются? Чаще всего люди сталкиваются, перевод денежных средств на безопасный счет. Мошенничество. Мошенники просят чаще всего перевести деньги на безопасный счет. Там представляются операторами сотовой связи, чтобы получить доступ к госуслугам. И чаще всего бывают у нас инвестиции. Мошенничество связано с инвестициями. Как определить, что вам звонит мошенник? Обычно мошенники используют номера телефонов других субъектов Российской Федерации. Если номер телефона не принадлежит номерной емкости Республики Саха-Якутия, либо звонок поступает из-за рубежа, то, скорее всего, это мошенники. И если злоумышленник представляется сотрудником, допустим, правоохранительного органа, либо оператора сотовой связи, то он сначала будет общаться, с уважением, а после уже будет давить на человека, запугивать его возбуждением уголовного дела, допустим. Какие действия должен предпринять человек? То есть вот вам позвонили, вы поняли, что это мошенники, вы, наверное, сразу должны отключиться. Да, в первую очередь надо отключиться, позвонить в банк, заблокировать все счета, сообщить банку, что вы стали жертвой мошенничества, и необходимо позвонить 102 с мобильного телефона, либо обратиться с заявлением в любой отдел полиции. Какие доказательства я предоставляю? То есть, понятно, что с банком все намного проще. Если это был перевод, то я беру распечатку. Если речь о инвестировании с нескольких счетов, если речь о какой-то неприятной ситуации в интернете, вот в этих случаях что делать? Достаточно будет просто взять выписку с банка, либо с приложения Сбербанк онлайн, либо ВТБ онлайн. Это будет достаточным доказательством. Этого достаточно, да. А в дальнейшем какие действия проводятся и удается ли найти преступников? Преступников мы, конечно же, ищем, ловим. Нет такого, чтобы по заявлению сотрудник не работает, допустим. Это сложно. Это сложно, да. Конечно, бывают случаи, когда раскрывается. Чаще всего бывает. А вот какие основные случаи? То есть мы разобрали именно по звонкам, но есть еще и СМС. Что еще можно, как себя еще обезопасить, что учитывать при пользовании сетью интернет? Сети интернет. Чтобы обезопасить себя, нужно установить, после установки приложения поставить двойную аутентификацию. Это уменьшит случаи злоумышленников получить доступ к вашему аккаунту и отключить функцию звонков с неопределенных номеров в мессенджерах WhatsApp, либо Telegram, либо Viber. А вот те случаи, когда перехватывали аккаунты WhatsApp, делали массовую рассылку по всем контактам, не только данное, получается, приложение, вот в таких случаях как должен поступать человек? Ему сразу обращаться в полицию и говорить, что перехватили, рассылают сообщения, которые исходят не от меня, с просьбой перевести деньги на неизвестный счет? Или самому попытаться какие-то информационные действия предпринять, то есть настройки изменить, удалить аккаунт?
Ну, в первую очередь нужно отвязать все привязанные аккаунты, ну, привязанное устройство со своего аккаунта, после чего необходимо будет обратиться также с заявлением в отдел полиции по факту мошенничества. Ну, то, что с вашего аккаунта неизвестное лицо осуществляет переписку, ну, с вашими контактами. То есть это тоже само по себе уже является преступлением? Да. Очень интересно. Вот на данном этапе какая возрастная группа чаще становится жертвой мошенничества? Ну, чаще всего у нас это работающие люди, которые имеются денежные средства, и люди пожилого возраста, ну, свыше 60-70 лет, можно сказать. Какую работу родственникам нужно провести вот со старшим поколением? Ну, понятно, что работающие люди, как правило, бывают просто заняты, не обратили внимания, как-то по невнимательности, да, страдают. А старшее поколение, как правило, по незнанию. Вот как их проинформировать? Ну, лучше всего родственникам с ними же поговорить, ну, довести до них. Или между собой, когда поколения между собой-то общаются, между собой как-нибудь. То есть посадить рядом внуков и сказать: рассказывайте. Нет, ну не совсем так. Просто можно довести, ну, до своих родителей, допустим, поговорить о том, что по реальным случаям, и знакомых. У нас у всех, наверное, скорее всего, есть знакомые, которые стали жертвами мошенников. Ну, из реальных случаев рассказать. Ну, то есть на личном примере. Да, на личном примере рассказать. Ну, будем надеяться, что количество преступлений уменьшится, или мы станем более внимательными. Спасибо большое за рассказ. Ну и удачи в работе. Спасибо. Дорогие друзья, будьте внимательны, будьте осторожны, конечно, и особенно внимательны к своим родным и близким, то есть к старшим, которые пользуются теми или иными средствами переписки, средствами переводов, да, то есть проинформируйте о том, что они могут стать жертвами мошенников, то есть не брать трубки, не отвечать на неизвестные номера, на неизвестные сообщения, ну и внимательно сразу реагировать, если увидите изменения в настроении, в каком-то поведении своего близкого человека, возможно, он просто попал в какую-то сложную ситуацию. Ну, а теперь к хорошим новостям. Сегодня 25 июля. Ежегодно в этот день отмечается День памяти Владимира Высоцкого, одного из величайших российских поэтов, музыкантов и актеров. Его песни и стихи нашли путь к сердцам миллионов людей по всей стране и остаются популярными по сей день. Высоцкий родился 25 января 1938 года в Москве. Еще в школе он начал сочинять стихи, играть на гитаре и пробовать себя на сцене в актерском мастерстве. Свое первое серьезное стихотворение, написанное в 8 классе, юный поэт посвятил советскому лидеру Иосифу Сталину. Вот такая удивительная сегодня дата. Какие еще даты и события, узнаем чуть позже. На календаре 25 июля. Сегодня отмечают День сотрудника органов следствия Российской Федерации. По народному календарю православная церковь в этот день вспоминает святых мучеников Прокла и Илария, которые пострадали за веру во II веке. На Руси Прокла называли плакальщиком, потому что с этого дня начинали выпадать большие росы. На Прокла поле от росы промокло, говорили крестьяне, торопясь убрать урожай до того, как он станет портиться от высокой влажности. Нужно было спешить и с заготовкой сена, ведь проклова роса сеногнойная. До прокла надо было успеть высушить сено грядушками и сложить в копнушки. В то же время роса, выпавшая на прокла, считалась целебной. Советовали собирать росу по утру, умываться и протирать ею глаза. Говорили, что от такой процедуры улучшается зрение, лицо становится красивым, а ум спокойным. Знахари считали росу, собранную в этот день, лучшим средством от бессонницы. Люди наделяли проклову росу мистическими свойствами. Верили, что она смывает порчу из глаз. По росе судили о погоде на ближайшее время. Сильная роса и туман поутру предвещали ясные дни. Если же на прокла не было росы ни на лугу, ни в низинах, это было верным признаком приближающегося ненастья. День в истории. В 1708 году по приказу гетмана Мазепы казнен украинский государственный деятель Кочубей. В 1942 году началась оборона Кавказа в годы Великой Отечественной войны. В 1947 году в Праге открылся первый Всемирный фестиваль молодежи и студентов. В 1992 году открылись 25-е летние Олимпийские игры в Барселоне. В этот день родились Кристоф Шейнер, немецкий астроном, физик и математик. Михаил Загоскин, русский писатель-романист, драматург, комедиограф. Дэвид Беласко, американский драматург и режиссер. Марсель Журне, французский оперный певец. Василий Шукшин, советский писатель, кинорежиссер, актер. Именины сегодня отмечают
Арсений, Вероника, Гавриил, Иван, Мария, Михаил, Федор. Какая полезная информация. Вот теперь я знаю, что именины отвечаю именно сегодня. Так что будьте внимательны, может, у вас есть повод для радости. Но вообще много интересных вещей вокруг. После нескольких тысячелетий истории человечества мы привыкли к тому, что наша повседневная жизнь вращается вокруг определенных вещей. По пути есть много вещей, которые мы считаем само собой разумеющимися, никогда не думая о том, откуда они произошли или как стали частью нашего распорядка. Однако у некоторых повседневных вещей есть захватывающие истории и необычное происхождение. Одну из этих историй услышим прямо сейчас. Здравствуйте, меня зовут Руфов Дмитрий. Я являюсь главным хранителем Музея истории города Якутска. Сегодня хотел бы рассказать вот о других предметах, которые хранятся в фондах нашего музея. Это вот рабочие тетради обычные, и школьные, гимназические. Вот. Есть в наших фондах вот дореволюционные тетради и есть вот ранняя советская тетрадь, примерно 30-е, скорее всего, года. Вот. А если начинать вообще об истории, так сказать, издания вот тетрадей, то она связана именно с историей, именно то, что вот в 1720 году Петр I построил бумажные заводы, то есть, которые начали выпускать бумагу. И с тех пор начали вот выпускать такие тетради. Вот. Если говорить о дореволюционных тетрадях, то вот как видно, они большего размера, чем современные, и немного даже от друг друга отличаются по размерам, там на сколько-то миллиметров. Вот это связано с тем, что такого централизованного печатания не было. Хотя вот есть мнение, что где-то печатались болванки для этих тетрадей, а уже в канцелярских магазинах их уже до конца, так сказать, оформляли. Наклеивали вот этикетку фирменную вот торгового дома, пищебумажной вот склада, например. Либо печати свои ставили и многое другое, вот, как бы опознавательные знаки. И второе мнение вот некоторых исследователей – это о том, что сами торговые дома и канцелярские магазины печатали, то есть, таким своим способом тетради. Из-за этого как раз-таки размеры получались разные. Вот, бывали чуть поуже тетрадки. Вот. И также есть отличие именно от используемой бумаги в этих тетрадях. Вот, к сожалению, у нас вот пока таких тетрадей еще нету. Но вот если брать по России, то на некоторых тетрадях есть отметка, например, из рижской бумаги, либо там водяные знаки были внутри тетради именно на бумаге, которые показывали, именно в каком бумажном заводе они были изготовлены. Вот. Ну а на данных тетрадях можно увидеть надпись, то есть тетрадь из лучшей бумаги. Вот. И если еще посмотреть обороты некоторых, то есть не на всех тетрадях это почему-то, вот, на некоторых есть отметки, как бы, ну и, собственно, реклама даже помещалась в дореволюционных тетрадях, именно где можно приобрести канцелярские принадлежности в то время. Вот. Ну и разлиновка была совсем другая. Если вот посмотреть, то в клеточку и в линейку тоже они отличаются. Также обязательным атрибутом тетрадей была вот такая, то есть обязательно клали туда промокашку для чернил. То есть и она была либо в половину размера тетради, либо чуть меньше еще делали. Вот. Ну а если уже говорить о советских, то там уже понемногу начали приходить стандарты. И вот если сравнить размеры, первая советская тетрадь, она вот гораздо меньшего размера. Ну а если вообще сравнивать с современными, то да,
можно увидеть сильные отличия. Ну и расцветка была тоже другая. В основном это либо бежевая, либо синяя и зеленая такая, зеленоватого оттенка были тетради. Вот. Ну и так же, как и в современных, на некоторых тетрадях были таблицы умножения. Изучайте историю вещей вместе с нами. Ну, интересно, конечно. Но сразу начинаешь думать о том, что лето заканчивается и скоро пора в школу. Ну, благо уже не нам, скорее нашим детям, но тем не менее все равно начинаешь опасаться и продумывать, где, кстати, купить интересные тетради. Ну, а пока выходные совсем скоро, и одним из замечательных способов отдыха является просмотр фильмов. Люди смотрят кино по разным причинам, чтобы получить информацию, окунуться в коллективные воспоминания, удовлетворить эстетические потребности, но самое главное, чтобы отвлечься от реальности. Одни отдыхают за просмотром триллеров, другие переключаются на позитивные мысли в трудное время с легкими комедиями. А что сейчас можно увидеть из киноновинок, узнаем прямо сейчас в нашей еженедельной рубрике. Смотрите в кино с 25 июля. «Собиратель душ». Действие фильма происходит в 1993 году в окрестностях Орегона. Агент КФБР Ли Харкер охотится за неуловимым и чудовищным серийным убийцей. Более 10 лет его жертвами становятся целые семьи, члены которых необъяснимым образом убивают друг друга. Чем ближе Харкер подбирается к разгадке личности убийцы, тем отчетливее она понимает, что между ней и маньяком есть некая связь. Одержимая этим делом, девушка начинает разгадывать намерения убийцы вместе со своим боссом, агентом Картером. Но ты выбрала по-плохому. И вот к чему это все привело. Я буду ждать. Он огромный, движется очень быстро. Уезжайте! Скорее! Давай! Ребята, уезжайте оттуда, слышите? Американский фильм «Катастрофа» режиссера Ли Айзека рассказывает о команде охотников за штормами, которые планируют запечатлеть и попытаться уничтожить надвигающееся на них природное явление. Однако масштаб смерчей превосходит все их прогнозы, из-за чего они вынуждены бороться за выживание. Герои объединяют свои интересы и отправляются за очередным мощным смерчем. Объезжать. Это все? Нет. Ну, это будет выходные, а 25 июля сегодня отмечают свой профессиональный праздник представители очень важной профессии – зубные техники. Это те самые люди, которые изготавливают зубные протезы для всех, кому они необходимы. Благодаря их стараниям миллионы людей имеют возможность свободно улыбаться, разговаривать и принимать пищу. И сегодня у нас в гостях стоматолог, главный врач клиники семейной стоматологии Евродент Сулейман Сайпуддинов. Сулейман Гаджиевич, доброе утро. Доброе утро. Спасибо большое за приглашение.
Поздравляем ваших техников с праздником. Ну, а вообще зубные техники, собственно, что они делают? Ну, зубные техники – это специалисты, которые непосредственно работают в лаборатории. Может быть, вы, если были в стоматологии и какая-то конструкция у вас была, например, вам врач говорил, что вот в данном этапе будет этап лабораторный. Значит, в вашей работе был подключен зубной техник. Он непосредственно работает в лаборатории и выполняет, в принципе, такие работы, как изготовление коронок, зубных протезов и многое другое. Ну, то есть это люди, которые прям что-то конструируют. Да, они просто выполняют, не то что выполняют, а творят искусство, можно сказать и так. Потому что это такая кропотливая работа, там тонкости очень важны. И можно сказать, что зубные техники – это ювелиры, так скажем. Потому что благодаря им мы улыбаемся красиво, у нас улыбка красивая и зубки красивые практически у всех. В каждой стоматологии есть зубные техники? Ну, не в каждой. К сожалению, не в каждой, но она есть. Если она есть, это очень упрощает работу. Потому что бывает такое, что пациент приходит, ему надо срочно, там в кратчайшее время сделать коронку. А если же мы отдаем в другую лабораторию, то срок увеличивается. А если у нас есть лаборатория в нашей клинике, то сроки уменьшаются, и мы побыстрее можем сделать работу и сдать, в принципе. Ну, вот вы затронули как раз актуальную тему, когда бывает, что у молодых людей или даже возрастных не хватает один или более зубов. Насколько это вредно и как долго можно с таким комплектом неполным ходить? Ну, это проблема, если честно. Это актуальная проблема. Это отсутствие одного и более зубов. Последствия колоссальные. Многие об этом не понимают, но последствия колоссальные. Потому что если один зуб отсутствует, то после удаления, если не обратиться к специалистам, к нам не выполнить, например, какую-то работу по восстановлению, то идет атрофия кости. Атрофия кости – это убыль кости, утончается кость. Уже в дальнейшем какую-то конструкцию там сложно будет сделать. Придется соседние зубы, грубо говоря, убить, чтобы на них надеть коронки и сделать мостик. Вот. И еще много проблем, связанные, например, с желудочно-кишечным трактом, потому что это все взаимосвязано. Если отсутствуют зубы, пациент начинает жевать с другой стороны, идет колоссальное давление, зубы нагружаются, появляются боли и больше проблем. И больше, если тянуть, все дороже и дороже. С каждым днем все дороже и дороже восстановление, так скажем. То есть наиболее дешево и сердито это обратиться сразу. Сразу, конечно. Желательно даже до того момента, как вы окончательно лишитесь зуба. Ну, а как понять, что у вас есть проблемы с зубами, если ничего не болит? То есть вроде бы ходишь, никаких болевых ощущений не испытываешь. Вот какие признаки проблемы с полостью рта имеются? Ну, скажу так, в первую очередь всегда нужно 2 раза в год посещать врача-стоматолога. Это очень важно. Это не просто так сказано, потому что мы можем на ранних стадиях выявить такие очаги, как кариес, поверхностный кариес, там, зубные отложения, твердые, мягкие, чтобы мы могли дать рекомендации пациенту, а он уже сам выбрал и решил, что ему надо сделать. Например, еще такой момент, что если же пациент не чувствует никаких болей, ничего не беспокоит, это говорит о том, что, ну, в принципе, пациент следит за гигиеной, зубки не болят, но все равно нужно прийти к стоматологу. Так на дому определить, что есть, что нету, очень сложно. Многие понимают это и могут как-то в зеркало посмотреть, увидеть точку и сразу прийти к стоматологу, понять, что у него уже начинается кариес. Но многим это не дано, к сожалению. Идет просвещение, все равно мы всем объясняем и так далее, что делать, как быть. Например, если какие-то болевые ощущения дома почувствовали, что с этим делать, мы даем рекомендации. Если пациент соблюдает эти рекомендации, то, в принципе, все будет хорошо. Какие основные правила гигиены рта? Давайте повторим, потому что я так думаю, что многие в суете дней забывают. Ну, в гигиене самое важное – это чистка зубов. Чистку нужно проводить правильно. Если же пациент, ну, например, если мы вот очищаем зубы неполноценно, неправильно, то скапливается твердый, мягкий налет. Точнее, мягкий налет, он уже превращается в твердый. Это такое вот
слово зубные камни называются, может, слышали. Вот. Что делать? Например, 2 раза в день, обязательно 2 раза в день чистка зубов щеткой. Там разницы нет, электрическая, там, ручная и так далее. Это уже зависит от правильности движений. И правильно нужно чистить после завтрака и после ужина. Все думают, что нужно до завтрака почистить зубы, поесть и пойти дальше по своим делам. Но пища-то остается. И из-за этого всегда после завтрака и после ужина, перед сном. И также еще хочу затронуть такой момент, что после чистки, например, в течение дня все равно что-то мы кушаем, пьем. Ну, я бы дал такие рекомендации: просто прополоскать пол-рта водой обычно, и все. Ну и самый главный вопрос — это те, кто боится стоматолога. Как быть в этой ситуации? Это тоже актуальная тема. Все боятся практически. Да, понимаю, есть страх, но в первую очередь нужно просто прийти к врачу-стоматологу и хотя бы выполнить такую манипуляцию, как профчистка зубов. Это безболезненно, можно спокойно почистить зубки, понять, что это не больно, что стоматология — это не такое место страшное, где там мучают, пытки и так далее. А в последующем уже потихоньку вот так можно привыкнуть. И еще, если же боязнь прям такая вообще, не хочет никакой манипуляции, то можно просто приходить к стоматологу, сидеть и просто смотреть, что там никто не орет, не кричит и так далее. И можно понять, что это безболезненно. Спасибо большое. Я уверена, что многие хотя бы на экскурсию придут посмотреть, что это не так страшно, особенно к таким доброжелательным людям, как вы, и ваших техников с праздником. Спасибо. Я тоже хотел поздравить всех зубных техников с праздником и пожелать им дальнейших успехов в профессии. И ничего не бойтесь и идите вперед, так скажем. Все. Спасибо. Дорогие друзья, дальше у нас новости. Да, уже поспешили у нас гости на работу. Что делать? А мы спешим поделиться с вами последними новостями. Якутия, доброе утро. Смотрите блок новостей. Нацпроект «Экологическое благополучие» представят Совету при президенте России до 1 сентября. В нацпроект включены основные мероприятия в сфере охраны окружающей среды и рационального природопользования. Целевые ориентиры сформулированы до 30 года, и все они основаны на указе президента. Процесс подготовки администрирует Минприроды во взаимодействии с федеральными ведомствами и регионами. Пострадавшие от паводка жители Намского района в полном объеме получили полагающиеся выплаты. Первый вице-премьер Дмитрий Садовников вместе с главным федеральным инспектором Евгением Корнеевым ознакомились с ходом аварийно-восстановительных работ после весеннего паводка в Намском районе. На выплаты направили свыше 247 миллионов рублей. Правительство Якутии ведет работу с федеральным центром для возмещения региону понесенного ущерба в рамках объявленного режима чрезвычайной ситуации. Главная задача – завершение всех работ до наступления низких температур. С мая по ноябрь одним из главных транспортных средств в Якутии являются паромы. На маршруте Якутск-Нижний Бестях ежедневно курсирует до 15 паромов, которые перевозят автотранспорт, пассажиров и грузы. Чаще всего паромы уходят по мере заполняемости, что позволяет сократить простой теплоходов у берега, а также дает возможность выполнить дополнительные рейсы. Самые загруженные дни для паромщиков с пятницы по воскресенье, но и в будние дни от желающих переправиться нет отбоя. С вводом в работу накопителей движение на паромной переправе стало более упорядоченное, а в ближайшее время Ассоциация паромщиков Якутии начнет тестировать электронную продажу билетов на берегу. Вот в этом году мы вышли 13 марта, потому что это идет весенняя подготовка, да, как мы знаем, подготовка теплохода именно к навигации, да, какие-то ремонтные работы, пока во льдах мы стоим, все вот это делается, подводную часть, винты, валы, все тяжелые, холодные мы делаем зимой. С мая месяца начинается именно навигационная часть, когда мы именно занимаемся перевозкой пассажиров, автотранспорта и работаем на линии Якутск-Нижний Бестях. По конец октября, да, по закрытию навигационной обстановки.
Все силы сельского хозяйства направлены на заготовку грубого корма для скота и лошадей. Фермеры Якутска и пригорода в основном косят на зеленом лугу и на островах реки Лены. По их словам, в низовьях травостой неплохой, а на возвышенных участках из-за недостатка влаги засуха. Исходя из этого, для предстоящей зимовки намерены заготовить 8,5 тысяч тонн сена. Это 80% от плана. На сегодняшний день в заготовительной компании работают больше 20 бригад. У нас 80% сенокосных угодий находится на островах, так что каждый год возникает проблема паромной переправы. С местного бюджета нам выделяют 2500 для того, чтобы сенокосчики переправились на тот берег, на острова. И отдельные хозяйства тоже, которые сенокосят на дальних участках, они тоже от этой суммы немножко получают. Филиал Центра занятости населения Амгинского района ежегодно помогает трудоустройству несовершеннолетних. Так, в этом году по госпрограмме заключили 29 договоров с работодателями. В первую очередь это дети из малообеспеченных и многодетных семей, а также дети участников спецопераций. Каждое лето Центр занятости совместно с администрациями муниципальных образований создает условия для работы учащимся. Дети работают волонтерами, занимаются благоустройством и уборкой улиц. Также многие дети работают на договорной основе в сферах сельского хозяйства и торговли. Всего по Улусу на сегодня 100 несовершеннолетних граждан. Заключено 29 договоров с работодателями. Из них муниципальных образований 67, индивидуальных предпринимателей 11, сельскохозяйственные предприятия 16, школы 4 и ГУП ЖКХ 1. Всего по деятельности в основном это волонтеры по благоустройству и индивидуальных предпринимателях это разнорабочие. К текущему часу это все новости. Всего доброго и удачного дня. В течение дня у современного человека все чаще появляются неприятные ощущения в глазах. Существует несколько факторов, способных спровоцировать появление сильной усталости. Среди них высокая нагрузка, это и компьютер, это и чтение, и, конечно, тот факт, что мы очень много времени проводим за монитором и не следим за тем, что мы практически не моргаем. Что делать, как снизить нагрузку на глаза, простые упражнения, покажем вам прямо сейчас. Порхай как бабочка, жмурься как кот. Самое простое и быстрое упражнение для снятия усталости – это быстро и часто поморгать, будто бабочка взмахивает крыльями. Или сладко пожмуриться несколько раз, подражая коту. Такие действия улучшают кровообращение и увлажняют глаза. Представьте море. Чтобы расслабить мышцы глаз, сильно зажмурьтесь на 5-10 секунд. В это время представьте что-то успокаивающее – море, луговые травы под ветром, либо бегущие облака. Рисуем узоры. Первое и главное, не поворачивая головы, посмотрите глазами вверх, вниз, влево, вправо. Потом начните рисовать узоры. Ромб, квадрат. Задерживая на секунду взгляд в уголках. Усложним. Рисуем звезду. Затем изобразите восьмерку. Сначала вертикальную, потом положите ее и нарисуйте, головой не двигая, знак бесконечности. Делаем массаж. Легкий массаж глаз помогает справиться с отечностью, улучшает циркуляцию жидкости в тканях. Достаточно 3 пальцами слегка надавить на закрытые глаза и немного помассировать в течение 1-2 секунд. Расслабиться и поморгать. Повторять 4-5 раз. Полюбите глазоломки. Есть специальные стереокартинки, глядя на которые сначала не видишь изображения. Кажется, что это просто узор из полосок и кружочков. Потом, вглядываясь, отодвигая картинку взад и вперед, внезапно видишь объемную картину. Такие картинки тренируют не только глаз, но и мозг. Думаю, что если ему следовать за глазам, будет намного проще.
Какое же утро без программы «Утренняя гимнастика», которая появилась на советском радио в далеком 1929 году и транслировалась десятилетиями вплоть до распада СССР. Но в наши дни ее помнят по песне, которая предлагает противопоставить дурным вестям общепримиряющий бег на месте, обтирание, приседания, а также грацию и пластику. Вспомнили песню? Скоро мы ее услышим. Ну а пока давайте сделаем гимнастику. Всем доброе утро, с вами фитнес-инструктор Галина Федорова. Я тренирую по сайклу и боди-скульпты. Я сейчас покажу вам комплекс для растяжки позвоночника, у кого болит поясничка. Можно это делать комплекс дома и также после тренировок. Поехали. И принимаем исходное положение, держась за коленку. Ложимся, ручки раскинула, ножки поставила вместе в коленках. И первое, кладем ножки в бок, голову в противоположном направлении. И в таком положении у нас позвоночник растягивается. Позвонки растягиваются и уходит боль. И также выдох, вдох, выдох, вдох. И на каждую сторону по 10 раз. Кто только начинает тренировки, может это подключить. Особенно кто делает в тренажерном зале с тяжелыми весами, чтобы не было проблем с поясничкой. Второй комплекс упражнения. Мы уже ножки расставляем пошире. Тут уже подключается не только поясничка, но и наши тазобедренные суставы. Руки снова в стороны. И коленкой мы уходим вовнутрь. Оп. И выдох. И также мы снова растягиваем по 10 раз. Если мы подключаем обе коленки, как я и уже выше говорила, мы подключаем наши тазобедренные суставы. В каждую сторону. И в тот момент голова в другую сторону от колен. Смотрим, не забываем. Следующий комплекс. Ручки уже кладем над собой, над головой. В позе лягушки приняли. И поднимаем таз, тем самым убираем боли. Вдох, подняла таз, опустилась. Еще раз. Вдох, опустилась. Делаем максимально мягко. Задержалась немножко наверху, опустила. И на последнем разе можно остаться на 3-4 секунды буквально. И теперь, как струнка вытянулась, красивая, хоп, и таз подняла. Отдыхаем. Можно немножко передохнуть. Второй же комплекс с того же исходного позиции или положения. Ручки и ножки вместе тянем в одну сторону. Держим по 3 секунды. Опустилась обратно, прямая линия. Снова хоп, в другую сторону полукруг. Боковые мышцы растягиваем. На выдох. И еще в одну сторону сделаем. Следующий комплекс. Уже мы на выдохе. Коленку к себе поднимаем. И верхнюю часть. Выдох. Вдох. Выдох. И на каждую ножку работает. Хоп. Выдох. И последний раз. Хоп. И с того же можно начать. Коленку к себе, ручку положила и уже весь корпус потянули. Хорошо вытянула, другую ножку взяла и положила. Хорошо. И снова тянемся, как струнка. Вытянулась, таз подняли. Хорошо. И поднимаемся аккуратно, берем за ножку. И вот такой комплекс мы завершаем каждую нашу тренировочку. Или можно дома, когда у вас болит спина, либо профилактика. Всем спасибо за внимание. Дорогие друзья, ежегодно 25 июля отмечается День памяти Владимира Высоцкого, одного из величайших российских поэтов. Мы уже говорили, что все помнят его стихи, все помнят его песни, его творчество до сих пор вдохновляет людей
по всей стране и остается популярным через 44 года после смерти барда. Человек жив, пока его помнят. И, конечно же, память о Владимире Высоцком продолжает в его песнях. И сегодня у нас в гостях солист Государственной филармонии Республики Саха-Якутия, отличник культуры Леонид Анциферов. Леонид, доброе утро. Доброе утро. Спасибо, что проснулись и пришли к нам в свой отпуск. Пожалуйста, я очень рад здесь поприсутствовать. Ну, и начнем мы с музыкальной композиции, так понимаю? Мы прямо сразу с музыкальной композиции начнем. Чтобы услышать, чтобы нам хватило времени. Я решил, что как раз вот в кассу, скажем так, да, утренней программы будет хорошо звучать отрывок из песни Владимира Семеновича «Утренняя гимнастика». Ну, мы уже проанонсировали, да. Да. Все ждали с нетерпением этот момент. Ну, всю я ее, конечно, петь не буду, вот, поэтому мы сразу начнем там со второй половины, когда очень вырос в целом мире грипповирус 3-4, ширится, растет заболевание. Если хилый, сразу в гроб, сохранить здоровье, чтоб применяйте, люди, обтирание. Если хилый, сразу в гроб, сохранить здоровье, чтоб применяйте, люди, обтирание. Не страшны дурные вести, начинаем бег на месте. Выигрыше даже начинающий. Красота! Среди бегущих первых нет, и отстающих бег на месте общепримеряющий. Красота! Среди бегущих первых нет, и отстающих бег на месте общепримеряющий. Спасибо. Спасибо вам большое. Ну, вообще, вы что из творчества Владимира Высоцкого исполняете? Ваше любимое? Вы знаете, вот как ни странно, из репертуара Владимира Семеновича я вообще мало что исполняю. Владимир Семенович настолько уникальный и своеобразный человек, что артистам вообще очень сложно исполнять его песни. Вы знаете прекрасно, что, ну, допустим, не умаляя достоинств других поэтов, у нас есть знаменитые поэты советской эпохи, да, которых мы все знаем, которых мы все любим. А Владимир Семенович мало того, что поэт, он фактически как человек эпохи Возрождения, только вот в советском масштабе. Да? Он и актер, он и поэт, он и композитор, он и исполнитель-музыкант, он и аранжировщик, потому что, насколько я помню, вот его знаменитые пластинки, выпущенные фирмой «Мелодия», в оркестровке, по-моему, оркестра Гостелерадио, они аранжировались в том числе и им самим. Вот. Уникальная личность, безусловно. Понимаете, да. И исполнять его песни достаточно сложно, потому что, может быть, новое поколение не так сильно знакомо с его творчеством, но у нас в России и вообще на постсоветском пространстве масса людей, которым творчество Высоцкого близко, знакомо, и у него масса поклонников до сих пор. Естественно, очень тяжело исполнить так, чтобы тебя не освистали. Потому что у Владимира Семеновича был уникальный голос. Вы знаете, что у него были очень развитые так называемые ложные связки. Они даже препятствовали нормальной фонации, вот как мы с вами говорим. А он говорил вот так всегда, потому что у него был своеобразный очень голос. И, естественно, петь песни Высоцкого, ну, не включая вот такой элемент вокальный, это очень сложно. Насколько вы в своем творчестве пытаетесь приблизиться к оригиналу? Потому что свои песни, наверное, исполнять приходится не так часто, да? В основном это все-таки какая-то установленная программа. Да, да, вы знаете, ну, вообще, начнем с того, что авторских песен у меня вообще нет. Ну, не поэтому, то, чтобы... да, поэтому мне приходится, естественно, исполнять все своим голосом максимально. Когда-то, я думаю, многие вокалисты через это проходили. Естественно, я использовал так называемое звукоподражание, когда ты пытаешься петь как Гуляев, как Хворостовский, как Шаляпин, как Павел Смеян, допустим, или еще кто-то. Но постепенно вот со временем от этого отходишь, потому что
понимаешь, что у тебя есть свой тембр, и этим надо пользоваться. К какому возрасту вам удалось к этому дойти? Вы знаете, я начал выступать на сцене сравнительно поздно, в 30 с лишним уже лет, поэтому, ну вот, наверное, годам там, к 40, наверное, я все-таки сообразил, что надо как-то включать свое. А помните возраст, когда точно стали уверены, что свяжете свою будущую профессию с творчеством, с музыкой? О, нет, вы знаете, в детстве я вообще не хотел, не мечтал и не думал, что я стану музыкантом или певцом, хотя способности у меня, безусловно, были. Вот. И, кстати, вот касаясь Владимира Семеновича, в нашем доме он постоянно звучал, у нас были дома пластинки, у нас мой дядя постоянно таскал вот эти вот бобины на магнитофон. И я тогда еще поражался, как один и тот же человек может петь. И я «Поля влюбленным постелю», и, грубо говоря, гоп-стоп, мы подошли из-за угла. Вот. Одним и тем же голосом, и это было так завораживающе. Вот. Но я не мечтал стать музыкантом. И уже, наверное, это было годам там, к 35, наверное, когда я понял, что было бы очень неплохо связать свою жизнь с музыкой. Нам повезло, что вы пришли. Ну, пользуясь своим положением, маленькая какая-то строчка из самой любимой песни. Если друг оказался вдруг, и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плох он или хорош, парня в горы тяни, рискни. Вот дальше не помню. Забыл. Самое главное, что вспомнили. Спасибо большое, что пришли. Удивительный человек вы. Ой, спасибо, что вспомнили Владимира Высоцкого. Было хорошо это сделать в такой компании. Ну и за исполнение его песни в своем оригинальном стиле тоже. Спасибо большое. Дорогие друзья, всем хорошего утра, отличного настроения. Оставайтесь каждый день вместе с нами.